Сегодня в главном здании области с участием главы региона Нуржана Нуржигитова состоялось очередное совещание. Были обсуждены актуальные вопросы касательно отопительного сезона, подготовки к весенне-полевым работам. Был объявлен рейтинг обратной связи акимата районов, руководителей и ответственных лиц. Подробнее расскажет моя коллега Аружан Смаилова. Отопительный сезон начался 10 октября 2022 года. По области насчитывается 9 основных теплоэнергетических комплексов и 565 автономных котельных. Они обеспечивают теплоснабжением 1650 многоэтажных жилых домов, 782 объекта образования, 388 объектов здравоохранения, 467 объектов культуры и 81 спортивных объектов. На сегодняшний день уровень износа Таразэнергоцентр составляет 74,9%, в том числе станции ТЭЦ-4 80%. Так было принято решение по разработке технико-экономического обоснования по реконструкции станции ТЭЦ-4 и расширению котельной РК-4, собраны исходные данные на проектные работы. Что касается обратной связи, районы Байзак и Жамбыл отличились низким рейтингом. Еще 1 января главе Байзакского района от местного жителя в соцсетях поступил очередной земельный вопрос. Ответа по сей день нет. Аким Жамбылского района так и не ответил на вопрос касательно возведения объекта образования, поступивший 22 июля, так как, по словам заявителя, школа достаточно изношена. Низкая статистика обратной связи районов Байзак и Жамбыл. Ответа нет, как и ее решения. Если бы вовремя давали ответ населению, устранили бы ряд проблем. В свою очередь, глава региона заявил, что 2 заместителя района будут привлечены к дисциплинарной ответственности. Это должно стать уроком для вас всех, заявил Нуржан Молдиярулы. Түсінбейсіздер, орынбасардан бастаймыз, соң сіздерге қайттан көшеміз. Кейбір азаматтар жұмыстан кетеді, ескертемін. На сегодня в одном населенном пункте Сарысу, а также в 2 в Таласском районе электричество все еще не подключено. Кроме того, в Сарсусском районе также пострадали 9 объектов. Ремонтные работы будут завершены до 18 января, сообщил руководитель управления строительства. Подсчитывается ущерб касательно 2 районов. Итоги будут оглашены в кратчайшие сроки, заявили ответственные. Текущий ремонт завтра уже будет готов, на сметы мы уже выведем. И 5 будет госэкспертизамен, мы в течение 10 дней на заключение экспертизы получим в ускоренном порядке. Аружан Смаилова, Ансартлепергенов, Миржан Ерболатов, Аймак.